Ну как? Ну, в общем, неплохо. Но еще не очень похоже. Ну, я так могу. Веселый такой бурундучишка. Ну, вот я не вижу пальчиков, пальчиков нет. Так ни у кого... Так, У бурундучков нет пальчиков. Вот посмотри. А я, между прочим, немножко тоже бурундучок. вот. Угу. Так. И на ногах. И на ногах давай нарисуем. А потом ты его сфоткаешь? Конечно. Последний учитель. Кстати, это мой карандаш. Это папочка наш?